точно терем расписной, лиловый, золотой, багряный. Веселой пестрой стеной стоит над светлой поляной. Березы желтой резьбой блестят в лазури голубой, как вышки елочки темнеют, а между кленами синеют. То там, то здесь, в лес сквозной, просветы в небо, что оконце. Лес пахнет дубом и сосной, за лето высох он от солнца. И осень тихую вдовой вступает в пестрый терем свой. Сегодня на пустой поляне, среди широкого двора, воздушной паутины ткани блестят, как сеть из серебра. Сегодня целый день играет в дворе последний мотылек, и точно белый лепесток на паутине замирает, пригретый солнечным теплом. Сегодня так светло кругом, такое мертвое молчанье в лесу и синей вышине, что можно в этой тишине расслышать листик шуршанье. Лес точно терем расписной, лиловый, золотой, багряный, стоит над солнечной поляной, завороженной тишиной. Заквокчет дрозд, перелетая среди подсвета, где густая листва янтарный отблеск льет. Играя в небе промелькнет, скворцов рассыпанная тает, и снова все кругом замрет. Последнее мгновение счастья уж знает осень, что такой глубокий и немой покой. Предвестник долгого ненастья, глубоко, странно лес молчал. И на заре, когда с заката пурпурный блеск огня и злата пожаром терем освещал, потом угрюмо в нем стемнело, луна восходит, а в лесу ложатся тени на росу. Вот стало холодно и бело, среди полян, среди сквозной осенней чащи помертвелой, и жутко осени одной пустынной тишине ночной. Теперь уж тишина другая, прислушайся, она растет, а с нею бледностью пугая, и месяц медленно встает. Все тени сделан короче, прозрачный дым навел на лес, и вот уж смотрит прямо в очи с туманной высоты небес.